Так, всех приветствую. Гран Туризмо. Мы продолжаем заниматься, значит. Уже собирается мотор. Приобрели в обмен шорт-блок в очень хорошем состоянии. Здесь все уже укомплектовано. Единственное, в процессе сборки. Разобрали турбину. Здесь были лопасти стертые. Поставили, поменяли картридж. Хорошо, что у Димона есть мастер, который еще и турбину ремонтирует. Здесь поменяли картридж. Здесь горячая часть у нее вот так вот слизана. Тоже заказали ремкомплект. Сейчас курьер везет. Вот, так что в процессе скоро будет продажа.